Доброе утро. В Берлине была сильная гроза. Прям штурм. Сейчас иду на работу. Время 5:47. Кстати, надо поторопиться. Вон все валяется. Ветки попадали. Некоторым прям повезло, что не на них или не на машину. Здесь вообще караул. Все заградили. О, что тут творится? Во. Да. Вот такие дела. Всем желаю хорошего дня. Пока-пока.